Oh.
so much, everybody, for allowing us to be in this place tonight and coming into your country. It's really an absolute privilege for us to be here. This is my first trip to Latvia. And Ingela has been here a few times before. But this is my first time, so it's really great and an honor to be here. Thank you. I think it's maybe the first time that I've been in a service where the interpreter wasn't interpreting in English, so I didn't hear everything that was being said. Мне кажется, это было моё первое задание, где не было переводчика, который переводил всё на английский, когда шло служение. Я поэтому не знаю, что вы здесь говорили. But I think from the pamphlet, at least you know our name. Но, по крайней мере, я благодарен за то, что вы знаете наши имена. So I was just going to tell you just a little bit about ourselves. Просто хочу немного поделиться о нас. First off, Ingela is Swiss-born. Прежде всего, Ингела, она была рождена в Швейцарии. Raised in Switzerland and has lived in England for the last 20 years. Воспитывалась в Швейцарии и последние 20 лет живет в Англии. She's a professional horse trainer. Она человек, который тренирует лошадей. And she's full of the love of Jesus. И она наполнена любовью Господа. I'm Canadian-born. Я родился в Канаде. Born and raised there in Canada. Родился, был воспитан в Канаде. A? A. Okay, you don't get that one here. Yeah. The Canadians have this thing that they say, after everything they say A. У канадцев такая привычка, как что бы они ни говорили, они в конце добавляют A. So it would sound something like this. Поэтому это вот так звучит. You know what I mean, eh? Ты знаешь, что я имею в виду, eh? Yeah, I was raised in Canada, raised in a Christian home. Я воспитывался в Канаде в христианской семье. And really began to experience Jesus about 12 years ago. И на самом деле стал переживать Иисуса где-то 12 лет назад. And so this weekend we just want to share with you some of the things that Jesus has taught us. И во время этих выходных мы хотим поделиться тем, что Иисус показал нам, чему Он нас научил. And particularly, you know, in regards to the prophetic. Конкретно, как мы будем говорить о пророчестве. We, the main thrust of what we do right at the moment, we have a ministry called Horses for Orphans. У нас есть служение, которое называется «Лошади для сирот». And the major work that we're doing is in Brazil. И главная работа, которой мы занимаемся, она в Бразилии. So what we do is we take horses to orphans. Что мы делаем? Мы берем, приводим лошадей к сиротам. And we teach them a skill with the horse. И мы их учим, как обращаться с лошадьми. So they can actually get a job and get out of poverty. Чтобы они в конце концов могли найти какую-то работу и выбраться из бедности. And we teach the relationship with Jesus using the horse as an analogy. И мы учим этих детей об отношении с Иисусом, используя аналогию отношения с лошадью. And so that's the main thrust of what we do at Horses for Orphans. Поэтому это как бы главный фокус того, чего мы делаем лошади для сирот, в нашем служении лошади для сирот. And I also want to pass on greetings from Ivan and Isabel Allen. Также хотел бы передать привет от Ivana и Isabella Allen. They are our spiritual parents. Они являются нашими духовными родителями. And they regret that they cannot be here. И они сожалеют то, что они не могут быть здесь с нами. For us, it's a good thing. Для нас это хорошая вещь, что их здесь нету. Because they sent us in their place. Потому что они нас послали вместо себя. So they say a big hello to everyone of you. Поэтому они вам всем передают огромный привет. You know, we know that we can't replace them. Мы, конечно, знаем, что мы не можем их заменить. Isabel has a very special anointing upon her life. У Изабеллы есть особенное помазание на ее жизни. And she was born a seer in her mother's womb. A seer, anointed. Она была рождена провидицей, как бы уже с начала ее рождения. And so she carries a very unique and special gifting. Поэтому она несет в себе очень особенное помазание, особенные дары. And so we know we can't replace them. И поэтому мы, конечно, понимаем, что заменить их не можем. But they have trained us up and raised us up. Но они обучили нас и воспитали нас. And so we want to impart the things that they've
raised up in us. Поэтому мы хотим передать вам то, что они вложили в нас. And we love to share those things with you this weekend. Мы в эти выходные хотим поделиться всем тем, что мы сами знаем. And we are a fulfillment of a prophetic word. И мы являемся исполнением пророческого слова. Us as a couple. Мы как пара. So I'm going to let Ingela share that part of the story. Поэтому я позволю моей жене поделиться об этом. And then she's going to share some things with you tonight. И потом она также будет делиться с вами словом. Хорошо? Hallelujah. Okay. Хорошо. So as Richard said, we are a prophetic word that has manifested. Как Ричард сказал, что мы с ним являемся пророческим словом, которое было исполнено, проявлено. And it was a prophetic word from Isabel to me. И это было пророческим словом Изабель лично ко мне. And it said that God has a husband for me. И слово сказало мне, что у Бога есть муж для тебя. Now that sounds very nice, doesn't it? Ну, конечно, звучит здорово, не так ли? Well, I did not want a husband. Но проблема состояла в том, что я не хотела мужа. Because I had to be married before, and it was terrible. Потому что я состояла в браке до этого, и этот брак был ужасным. So I completely dedicated my life to the Lord. Поэтому я полностью посвятила свою жизнь Господу. I was one of these extremely happy single people. Я была одна из этих крайних людей, которые счастливы до невозможности, не состояв в браке. I would be lying in my bed in the morning. Я с утра валялась в кровати. And Jesus would speak to me. И Иисус говорил ко мне. And I would go and do it. И я шла и делала то, что Он мне говорил делать. And I loved my life. И я обожала свою жизнь. And when I got this prophetic word, и когда я приняла это пророческое слово, I was thinking, oh, no. Я подумала, о, нет. Imagine I wake up in the morning. Представляешь, я просыпаюсь с утра. Jesus says to me, I want you to go to Iran today. Иисус мне говорит, я хочу, чтобы ты поехала в Иран сегодня. But I have a husband. Но у меня же муж рядом лежит. Now then what? Что же тогда буду я делать? Have to go over there. Как я туда поеду? Ask him what, if he agrees. Надо прийти к нему спросить, согласен ли он. And most husbands would not be okay with their wife going to Iran. И большинство мужей не согласятся, чтобы их жена просто так поехала в Иран. So I was thinking, well, this isn't gonna work for me. Поэтому я подумал, ну для меня это не сработает. It's not fair. Это нечестно. When before you're married, перед тем как выступаете в брак, you can be in the very exact will of God. Вы можете состоять в точной воле Божьей. You can go where he says and do what he says. Вы можете поехать, куда он вам скажет поехать, и сделать то, что он вам скажет сделать. And as a female, when you get married, и как женщина, когда вы вступаете в брак, you have to now do what your husband says. Вам нужно делать то, что вам муж говорит. I thought this is a bad deal. Я подумала, так, мне не нравится такая сделка. So, on top of my thinking, I had a very bad experience in my first marriage. И причем, к этому всему, у меня еще и плохой опыт в браке был до этого. So I had a lot of lies in my heart and a lot of brokenness. Поэтому в моем сердце было очень много лжи, и оно было разбито. So I said to God, поэтому я сказала Богу, please not. Пожалуйста, только не я. Spare me. Убереги меня, упаси меня. I would do anything, but not that. Сделай все, что ты хочешь, только не это. But I want to please the Lord. Но я хочу угодить Господу. And I don't want to rebel against him. И я не хочу восставать против Него. And I want to make him happy. И я хочу сделать его счастливым. So I started to pray that this will not happen until 2 days before I die. Поэтому я стала молиться и просить у Господа, чтобы этого не произошло, чтобы это произошло за 2 дня до моей смерти. And I used to go back to for more prophetic words from Ivan and Isabel. И я как бы периодически возвращалась к Ивану и к Изабелле, они мне давали другие также пророческие слова. And every time I was there, каждый раз, когда я туда приезжала, Изабелла меня спрашивала, Honey, ну, дорогая моя, can I say something else? Можно тебе еще кое-что сказать? And I would already be like, я уже на нее так смотрю, что еще? The Lord has a husband for you. Она мне говорит, у Господа есть муж для тебя. И я думала, нет. So, поэтому, before I actually received this prophetic word, перед тем, как я на самом деле приняла это пророческое слово, I was in a place where I said nearly every day, я находилась в своей жизни в таком месте,
в котором я практически каждый день говорила. I would rather go to a Russian prison than я лучше поеду в русскую тюрьму, чем буду замуж. You know, here is how I imagine the Russian prison. Потому что вот как я себе представляла русскую тюрьму. I imagine it to be a small little box. Я представляла, что это маленькая коробочка. But you have to lie down on your back in it. Ты можешь только лежа там находиться на спине. And you can't even sit up. И сесть даже не можешь. And you just get bread and water and it's dark. И тебе дают воду и хлеб, и там темно. And very cold. Очень холодно. Yes. Да. So my choice was this. Поэтому мой выбор вместо брака был вот этим. And you know, I was worshiping at the back there today. Я сегодня, знаете, поклонялась там сзади. And I was thinking, God has so blessed me. Бог меня так благословил. Because you know, потому что знаете, I never had to go to this Russian prison. Мне никогда не пришлось в русскую тюрьму. But instead, He saved me from my own words. Он меня спас от своих собственных слов. And on top of that, He gave me the most wonderful and amazing husband. И больше чем это, Он дал мне самого невероятного, самого удивительного мужа. And I was thinking, you know, Jesus, He is always better than we think He is. И знаете, я думала о том, что Иисус намного лучше, чем мы воспринимаем, думаем о Нем. See, I thought it's going to be a punishment if I say yes. Что будет для меня это наказание, если я скажу да ему? I thought I have to like suffer and die for Jesus if I have to get married. I mean. Я потому что я буду страдать и умру в страданиях, если я выйду замуж. Это будет сделано для Иисуса. And instead of this, you know, вместо этого, я вот сегодня думала, ничего себе. He's so much better. His word is so much better. Он настолько лучше, Его слово настолько лучше. Our Father is always good. Отец, который всегда благ. And He just knows better. И Он просто знает лучше, чем мы. Because now I have the most brilliant husband. Потому что сейчас у меня самый лучший муж, он самый мой лучший друг. And instead of going to Russian prison, вместо того, чтобы в Russian church, вместо того, чтобы поехать в русскую тюрьму, я говорю, в русской церкви это намного лучше. Yeah, so I love the freedom that you have in your church. Я обожаю ту свободу, которую вы имеете в церкви. Просто хотела вам сказать. Thank you for having us. Спасибо за то, что вы нас пригласили. And there's a very sweet presence of the Holy Spirit. И присутствует такое очень сладкое присутствие Духа Святого. And you know, He's always with us. He never leaves. И вы знаете, Он всегда с нами, Он никогда не оставляет нас. Even if we cannot connect to His presence, it doesn't mean He's not here. Даже если мы не можем присоединиться к Его присутствию, это не означает, что Его здесь нет. But when He is happy, но когда Он счастлив, then we can feel, everybody can feel. Тогда мы чувствуем, все чувствуют, мы можем почувствовать это присутствие, которое проявляется. So I will, I feel very at home here. Поэтому я чувствую, как дома здесь. Yes. So, thank you. Поэтому спасибо вам. Now I make notes because I always speak too long. Я себе тут сделала пометки, потому что я всегда говорю дольше, чем надо. Because we have to finish at 1:30. Нам нужно все-таки закончить сегодня, поскольку в 9:30 закончим. Okay. Хорошо. I first want to share another testimony with you. Еще хочу поделиться одним свидетельством с вами. And it's regarding another prophetic word that I received a few years ago. Это также относится к одному слову, которое я пророческому слову, которое я приняла несколько лет назад. I was prophesied over that I will stand before princes and kings in the Middle East. У меня было такое надо мной пророчество, и сказали мне, что я буду стоять перед принцессой и перед царями в like sheikhs, princes and kings and sheikhs. И шахами в Ближнем Востоке. На Ближнем Востоке. Yes. And when I heard this, I was so excited. Услышала это слово, я обрадовалась. I thought it's brilliant. Подумала, замечательно. You know why? Знаете почему? I don't know anybody in the Middle East. Потому что я никого в Ближнем Востоке не знаю. I've never been there. Никогда там не была. I don't know anybody who has ever been there. Не знаю никакого человека, который там когда-либо был. I don't know anybody that is royalty. Не знаю никого из царственной семьи. And I have nothing that they could possibly want. И у меня нет ничего, в чем они нуждаются. As Richard said, I'm a professional horse whisperer.
И как Ричард сказал уже, я профессионально занимаюсь лошадьми. I learned the language of the horse. Я научилась языку, на котором говорят лошади. I can communicate with horses. И я могу с ними общаться. And then God gave me keys. Господь дал мне ключи. So now I can communicate even better. Теперь я еще лучше могу с ними общаться. But, но I was living in England when I received this prophetic word. Я жила в Англии, когда я приняла это пророческое слово. And it wasn't long, it was within a year, I think it was within 3 or 4 months. I'm not clear on the time frame anymore because it was in 2006 or so. Я уже точно не помню время, но там 2-3 месяца спустя. But what happened was, что произошло? That I got an invitation to go and teach horsemanship. Меня пригласили приехать обучать людей, как общаться с лошадьми. In Dubai. В Дубае. Wow. I arrived. Я приехала туда. The night before. I started teaching at 9 o'clock in the morning. Вечером прилетела, в 9 утра у меня начались эти курсы. And by lunchtime. И к обеду. I was at the palace. Я была во дворце. How do you like that? Как вам это нравится? And you know what? И знаете что? I did nothing. Я ничего там не делала. God did everything. Господь все сделал. I did do something though. Но несмотря на это, что-то я все-таки сделала. I received the word. Я приняла слово. I believed it. Я в него поверила. And I activated it. И я активизировала это. And I will speak about this a little bit later. И я немножечко об этом поговорю попозже. I just wanted to tell you. Просто хочу сказать вам. That the word of God is real. Слово Божие, оно настоящее, реальное. It is powerful. Оно сильное. And it is everlasting. И оно вечное. You know, heaven and earth, everything will pass away. Знаете, на небесах и на земле все пройдет. But not His word. Но не Его слово. And you know, it's pretty simple. We just have to believe in. На самом деле все очень просто. Нужно просто поверить Его слово. It's not how good we are. Дело не в том, насколько мы с вами хороши. It's not about how much faith we have. Дело не в том, сколько веры у нас. It's just that we have a great dad in heaven. Дело в том, что у нас великий папа на небесах. And he has gifts for us. А у него есть дары для нас. And he never lies. И он никогда не врет. I know, I know. Okay. Хорошо. So I wanted to just briefly say. Хотела быстро рассказать. What prophecy isn't. Что такое, чем не является пророчество? During this conference. Во время этой конференции. We will take some time to prophesy over some of you. We will do as many as we can. Мы займем какое-то время, чтобы пророчествовать над некоторыми из вас, и мы постараемся. Чем больше людей у нас получится, тем больше мы постараемся. But I first want to tell you that what prophecy isn't. Но прежде всего хочу вам рассказать, чем не является пророчество. Prophecy is not exposing people's sins. Пророчеством не является выявлением грехов людей. So, people that stand at the front, люди, которые стоят впереди, and point out all the bad things in somebody's life, и указывают на плохие вещи в жизни других людей, we don't consider that prophetic. Мы не считаем это пророчеством. It's actually something everybody can do pretty easily. На самом деле это то, что любой человек очень легко может сделать. It's called agreeing with the enemy. Это называется согласиться с врагом. It just means to listen to Satan. Это означает послушать сатану. And then repeat after him. И потом повторить то, что он вам уже сказал. Okay. So that's what the prophetic isn't. Это не пророчество. And another thing, еще одна вещь, that it isn't something that you have to do. Пророчество это не то, что вы должны делать. You know, it's not that God is going to say. Это не то, что Господь вам скажет. I'm going to send you to Siberia. Я вас пошлю в Сибирь. Forever. Навсегда. By yourself. Одного. Just with shorts and a t-shirt. You know? И вы будете просто в шортах и в майке. He's good. Он благ. Mm-hmm. And when he speaks, и когда он говорит, it's something that he has in his heart for us. Это то, что у него есть в сердце для нас.
It's how he thinks about us. Это те слова, то, как он думает о нас. It's how he sees us. Это то, как он видит нас. It's what he has planned for us. Это то, что он приготовил для нас. And then sometimes we get a mandate or a something that we could get to do. И иногда мы принимаем от него что-то, что он хочет, чтобы мы сделали. And but you can receive it or not. It's a gift. Но этот дар вы можете или принять это, или не принять это. You know, if you have a son, если у вас есть сын, you love to ride a motorbike. И вам нравится на мотоцикле ехать. And you want to give your son a motorbike so he can have fun. И вы хотите подарить вашему сыну мотоцикл, чтобы он, чтобы ему было весело. But he doesn't want a motorbike. А он не хочет мотоцикл. He wants a horse. Он хочет лошадь. You're not going to force him to take the motorbike. То есть вы его не заставите взять это, принять этот мотоцикл. It's a gift, but if he doesn't want it, he can have another gift. Это дар, но если он не хочет этот дар, он может принять какой-то другой дар. So when we get a prophetic word, поэтому когда мы от кого-то принимаем пророческое слово, and we don't want it, и если мы не хотим его, it's okay, Mr. Father. Ничего в этом страшного нету. Okay. So we don't need to be afraid. Нам не нужно бояться of the prophetic. Пророчества. It's not to expose all the bad things we've ever done. То есть это не для того, чтобы показали все плохие вещи, которые мы когда-либо в жизни сделали. And it's not there to give us things that we don't want. И оно, пророчество, не для того, чтобы дать нам то, чего мы не хотим. And there's a third thing I wanted to mention. Еще одна мысль, которую я хочу упомянуть. Sometimes you hear, and some people preach this, that whenever there is a prophetic word given, иногда мы слышим, иногда люди проповедуют о том, что когда пророческое слово говорится, освобождается, to someone else, другому человеку, you can claim that word as yours. Вы можете принимать это слово как свое. Now, of course, this counts for things like God loves you. И, конечно, это неоспоримо, когда другой человек говорит одному: Бог тебя любит. But if I stand in front of a person, но если я стою перед человеком, and I ask my father what he would like to say to you, и спрашиваю моего Отца Небесного, что он хочет сказать конкретно тебе, Miriam can't take this word as hers. Miriam не может принять это слово для себя. It's not for her. Потому что это слово не для нее. A prophetic word is 100% personal. На 100% является личным словом. It's our Father's heart for you. Это Божье сердце вам. It's how he sees you. Это то, как он видит вас. Or it is how heaven sees you. Или как небеса видят вас. Okay. So that's just three things. So три вещи только вот хотела упомянуть. Okay. Oh yes. Let me talk about this also a little bit. Еще немного поговорю. I want to just share a little bit about the prophetic gifts. Хочу немного поговорить о пророческих дарах. You know, sometimes when we meet somebody that has a very strong prophetic gift. Знаете, иногда, когда вы встречаетесь с человеком, у которого есть сильный пророческий дар. It can cause us to feel, well, I'm not that good. I don't know. I can't do it. I don't have a prophetic gift like that. Вы можете почувствовать себя как, ну я не знаю, у меня нет пророческого дара, я не знаю, как в нем действовать, как вообще это все работает. But I want to tell you that it's not the prophetic gift that counts. Но я хочу вам сказать, что дело не в пророческом даре. Because our Father is not a respecter of persons. Потому что Бог не лицеприятен. It's always about the character. Дело всегда о характере. God endorses the character of a person, not the gift. Бог принимает характер человека, не его дар. Just like he did with David. Точно так же, как он поступал с Давидом. You know, David was born with a, or David had a psalmist anointing. Вы знаете, у Давида было помазание псалмистом. And he sang to the Lord, he worshipped the Lord while he was looking after sheep. Он пел Господу, он поклонялся Господу, пока он присматривал пас овец. And over many years, и на протяжении многих лет, David's character was fashioned. Характер Давида формировался. And then one day, и настал день, when he went to see Saul, когда он пришел встретиться для того, чтобы встретиться с Саулом, and Saul was tormented, и Саул был мучим злыми духами. David played the harp,
І Давид іграв на гуслях. So he had a psalmist anointing. Sorry, a psalmist gift. Тобто у нього був дар псалміста. Michael Jackson also had a psalmist gift. У Майкла Джексона теж був дар псалміста. Now all the people that you see that do big concerts. Всі ці люди, яких ви бачите, які збирають огромні концерти. They don't do it to worship God. Вони не роблять це для того, щоб поклонятися Богу. The worship comes to them. Но поклонение приходит к ним. But David worshiped the Lord. Но Давид поклонялся Господу. Same gift. Тот же самый дар. It's a psalmist gift. Это дар псалмиста. Michael Jackson has it. Майкл Джексон был этот дар. And King David had it. И у Давида был этот дар. But they did different things with it. Но они поступали по-разному с этими дарами. And that's why when Michael Jackson sang, и поэтому, когда Майкл Джексон пел, the anointing of God never came. Помазание Божье никогда не сходило. People did not get healed and set free. Люди не исцелялись, не освобождались, пока он пел. Because God is an anointed gift. Потому что Бог не принимает просто дар. He anoints the character. Он помазывает характер. So when David went to play, поэтому когда Давид пошел играть, in the palace of the king, когда он пришел в дворец, в царский дворец, the anointing of God came on David's music. Помазание Божье сошло на музыку Давида. And Saul was set free. И Саул был освобожден. Right? So remember this, it is not about the prophetic gift. Поэтому помните, это важно, дело не в пророческом даре. It is about how much our Father can trust us. Но дело в том, насколько наш Отец может довериться нам. With the heart of the bride. Доверить это сердце невесты. How much can he trust me with the person that stands in front of me? Насколько Бог может доверить мне этого человека, который стоит передо мной? And according to my character and according to my relationship with the Lord. И в соответствии с моим характером, в соответствии с моим отношением с Господом. My accuracy would increase and I would get, say, maybe a deeper or more wide prophetic word. Мое пророчество будет более точным, и я могу дать ему знакомую глубоко. There is no shortcut. Нету никаких, вы не можете срезать в этом пути. It has to do with walking with God. Дело состоит в том, что вам нужно жить с Богом. Getting to know Him. Узнавать ближе Его. So He will be sharing His heart with us. Чтобы Он мог поделиться своим сердцем с нами. Okay, the prophetic gift is, пророческий дар, of course, something that exists. Это, конечно, то, что существует. Prophetic gift, пророческий дар, is the ability to see what's happening in the revelatory realm. Это способность человека видеть в область Божию. This revelatory realm. Мудрость и откровение. Область откровения. Yeah. It's the ability to see into the invisible realm of the things of knowledge, what is already known. Это способность видеть в невидимой области знания и мудрость, которая присутствует в нем. So, things like what you had for dinner yesterday. И вещи такие, как что вы, например, вчера на ужин поели. How many children you have. Сколько у вас детей. What you did yesterday. Что вы вчера делали. What happened in your life? Что произошло в вашей жизни? Okay, and if people have a prophetic gift, если у людей есть пророческий дар, are able to access this realm, они могут войти вот в эту область знания and tell you those things. И рассказать вам все вот эти вот вещи. They also able to access the soul of man. Они то, у них там же есть доступ к душе человека. What's in your soul if you're hopeless? Что у вас в вашей душе может быть там? Безнадежность, может быть, вы разочарованы. As well as the ways of men, the behavior. И также у него есть способность видеть поведение людей. The problem with it is it doesn't really help us. Проблема состоит в том, что все это на самом деле нам не помогает. Because, you know, I already know what I had for dinner. Потому что я уже знаю, and how many children I have. Что я съел на ужин, сколько у меня детей дома. It might help me to get impressed with the person. Может быть, это поможет мне быть впечатленным под впечатлением от этого человека. But it might not cause me to fall in love with Jesus. Но это может и не заставить меня влюбиться в Иисуса.
So this is the reason why you all can prophesy. Поэтому это причина, почему вы все можете пророчествовать. Yes, this relationship is the King of Kings. Потому что дело все в том, чтобы у вас были отношения с Царем Царей. Jesus is the prophet. Потому что Иисус является главным пророком. If we know him, если мы знаем его, we can stand before someone. Мы можем стоять перед другим человеком. And say, Father, и сказать, Отец, what do you have for your son and your daughter? Что у тебя есть для этого сына, для этой дочери, которая стоит передо мной? And we access the heart of the Father. У нас есть этот, у нас есть проход в сердце отца, доступ к сердцу отца. It says that only God knows the things that are hidden in the heart of man and in the heart of God. Написано то, что только Бог знает, что спрятано в сердце человека, что есть в сердце Божьем. These are things that are not in the revelatory realm. То есть это вещи, не которые находятся в этой области откровения. But it is looking what God has in His heart for the person. Но мы смотрим на то, что есть у Бога в сердце для этого человека. Okay. So, for example. Например. Otherwise, if you stand before a person that's very broken. Если вы стоите перед человеком, который у него разбито сердце. Say this person is involved in every sin in the book. Например, этот человек совершил все грехи, которые только есть на этом свете. And there are big trouble in your church. И этот человек является большой проблемой в вашей церкви. And if you stand before them, you will see all their stuff. И если вы он будет стоять перед вами, вы все это увидите. It's very important not to look at it. И это очень важно, не сосредотачиваться на этом, не смотреть на это. But to say, Father, но сказать, Отец, what is in your heart for him? Что в твоем сердце для этого человека? And when you speak that over that person, и когда вы будете говорить то, что у Бога на сердце для этого человека, that person completely gets transformed. Этот человек будет полностью преображен. Because everybody loves to hear what's in the heart of God. Потому что все любят слышать, что есть у Бога на сердце для человека. It causes us to be stirred up on the inside and say, yes, if I could be this, I want to be. И это заставляет нас чувствовать вот это возбуждение внутри нас и говорить, что да, если это есть у него для него, я хочу быть этим. Yes. So, for those of you who will receive a prophetic word, для тех из вас, которые примут пророческое слово, I'd like to talk a little bit about two types of prophetic words. Хочу поговорить немного о двух разных пророческих словах, два типа разных слов. One type is called directional word. Directional? Yeah, gives direction. Одно слово называется как бы пророчество направления. Like, you know, there is more training coming for you. То есть, там, может быть, у тебя будет обучение в жизни. Or a change of location. Или, может быть, Господь тебя переведет в другую страну. That's direction. Directional. То есть, слово, которое дает вам направление в жизни. The other type of word I'd like to talk about. Второй тип слова, о котором я хотела бы поговорить. A life word. Это слово жизни. A destiny word. Это слово судьбы. And a life and a destiny word. Tells you who you are. И вот это вот слово судьбы, слово жизни говорит вам, кем вы являетесь. It tells you the destiny that God has for you and the calling. Оно говорит о судьбе, которую Бог приготовил для вас, и о призвании, которое Бог дал вам. It tells you how heaven sees you and what you, the Father wants to use you for or with. И это слово описывает то, как небеса видят вас и как Бог хочет использовать вас. So it can give us the mountaintop view. То есть это слово, которое дает нам такой обзор с вершины горы. It's not necessarily right now. То есть оно не относится конкретно к данному моменту. For example, например, when they said you are going to be standing before princes and kings in the Middle East. Когда мне сказали слово, что ты будешь стоять перед принцами и принцессами на Ближнем Востоке. I was a horse whisperer, a horse trainer. То есть я человек, который занимается лошадьми. That lived in England. Который жил, я в это время жил в Англии. No princes or kings in my life. То есть в моей жизни нету ни принцесс, ни принцев. So, it was the mountain top view. Для меня это был как обзор с вершины горы. God showed me, I want to use you for this. Господь мне показал, что я хочу тебя использовать вот для этого. So, you have to, what we call, reverse engineer the word.
Поэтому вам нужно с другой стороны посмотреть на ваше слово, в другом направлении. Because when God speaks, когда Бог говорит, He has done His part. Он сделал свою часть. Then we need to do something. Тогда остается наша часть. Okay. So if God says to you, если Бог говорит вам, идите, you are called to be a teacher in China. Ты призван быть учителем в Китае. But you don't speak Chinese. Но вы не говорите на китайском. You have never traveled. Вы никогда не путешествовали. You have a fear of flying. Вы боитесь летать. You have no teaching certificate. У вас нет никаких сертификатов. You don't even have any Chinese friends. У вас даже ни одного друга китайца нету. You have to say, oh, wait a minute. Вам нужно сказать так, подождите. Over here, I'm called to be a teacher in China. Вот здесь я призван быть учителем в Китае. But right now, I'm over here. Но прямо сейчас я вот в этом месте нахожусь. So I'm going to start over here and look back with what to do. Поэтому я посмотрю с этого слова назад и попытаюсь выяснить, что мне нужно сделать. To get to China. Для того, чтобы доехать в Китай. I need to travel. Для того, чтобы доехать в Китай, мне нужно прилететь туда. I need money, so I can take airplane flight. Мне нужны деньги, чтобы туда долететь. Okay. To be able to take this plane ride, I need money. Для того, чтобы полететь на самолете, мне нужны деньги. And I need to overcome my fear of flying. И мне нужно преодолеть свой страх летать на самолете. I need to go for counseling. Мне я должен пойти на консультацию, преодолеть этот страх. Also, I don't speak Chinese. Я также не говорю на китайском. I need to go to school and learn Chinese. Поэтому мне нужно пойти в школу и выучить китайский язык. I need to go on Facebook and find Chinese friends. Нужно пойти на Facebook, найти друзей, которые китайцы. Okay? I need to get a teaching certificate. Также мне нужно получить сертификат учителя. Okay? And и I need to gain confidence because at this moment in time I'm afraid to even speak to my neighbors. И мне также нужно приобрести уверенность, потому что на данный момент я даже с соседями боюсь говорить. So I'm over here. Поэтому я вот там вот стою. So the first step is like saying, первый шаг. Thank you, God. Это I'm going to be a teacher in China. Спасибо тебе, Господь, я буду учителем в Китае. I receive it. Я принимаю это. Thank you for what you have for me. Спасибо за то, что у тебя есть для меня. I want it. Я хочу этого. I believe you, God. Я верю тебе, Бог. Because you never lie. Потому что ты никогда не врешь. I see my circumstances. Я вижу свои обстоятельства. I see I'm not there. Я вижу, что я еще не там. But your word said. Но слово твое говорит. I'll be a teacher. Что я буду учителем в Китае. I'm going to activate this word. Я активизирую это слово. I'm getting my teaching certificate. Получу сертификат учителя. I'm learning Chinese. Буду учить китайский. Finding Chinese friends. Найду друзей китайцев. Saving money. Буду копить деньги. And now, и теперь, I've done all my steps. Я сделал все свои шаги, которые зависят от меня. And now I can teach, I speak Chinese, I have Chinese friends and money. Я могу учить, я говорю на китайском, у меня есть друзья, у меня есть деньги. I have done everything that I can. Теперь я сделал все, что зависело от меня. Now God needs to show up. Теперь Бог должен проявить себя. God needs to do something. Бог должен сделать что-то. He needs to show me where I need to go. Мне in China. Показать, куда я должен пролететь. So he needs to open a door for me. Он должен открыть для меня дверь. Okay. Хорошо? Okay. And this part here, и вот эта часть здесь, you can't do anything about. Вы ничего не можете сделать. God does that. Бог должен сделать это. And he does that. И он делает это. Because his word is right. Потому что его слово является истиной. But we cannot be over here. Но мы не можем с вами стоять вот там. And say, I'm going to sit on my sofa. И говорить, что я сяду на диван. I'm going to eat hamburger. Буду есть гамбургер. I'm going to watch TV. Смотреть телевизор. And I'm going to wait. И ждать. For God to give me supernatural Chinese. Пока Бог сверхъестественно не даст мне teaching certificate and money for my flight. Язык, сертификат учителя и деньги на перелет. The way I know God, he doesn't do that. Насколько я знаю Бога, он так не поступает. Okay. He speaks. Он говорит. We receive it. Мы принимаем это. We believe it. Мы верим в это. We thank him for it. Мы благодарим его за это. Activate it. Активизируем это. And we go.
и делаем. And we wait for him to do the rest. И потом ждем, когда он сделает все, что зависит. And when he does it, и когда он делает все остальное, you will have an amazing testimony. У вас будет невероятное свидетельство of what God did in your life. Того, что Бог сделал в вашей жизни. Yes, because this step here you can't do. Потому что этот шаг сам по себе вы не можете сделать. So, remember when Samuel anointed David? Помните, когда Самуил помазал Давида? David was a shepherd's boy. Давид был пастухом. He wasn't even chosen by Samuel. Его даже сначала Самуил и не выбрал. His own father didn't see that he had raised the king. Потому что его отец не видел, что в нем было то, что он может быть царем. His father thought that David is a shepherd. Потому что его отец думал, что Давид пастух. But David had a gift from God already, yes, the psalmist's gift. Но у Давида уже был дар в нем, дар псалмиста. And he practiced. И он репетировал. Do you know when David got to Saul? Вы знаете, когда Давид пришел к Саулу? He could already play. Он уже на тот момент умел играть. It wasn't like horrible music. То есть это не была такая жуткая музыка. He has been practicing his gift for он years. Он репетировал много лет. That was his part that he had to do. Это была его часть, это было то, чем он занимался, что он должен был сделать. Setting Saul free was God's part. Setting Saul, King Saul free. Он освободил царя Саула. Was God's part. И это было Божьей работой. Бог освободил царя Саула. Now we have a natural identity. У каждого из нас есть личность. David was a shepherd. Давид был пастухом. His character was formed. Его характер был сформирован. He killed a bear, he killed a lion, he killed Goliath. Он убил медведя, он убил льва, он убил Голиафа. Yes. And then Samuel comes along. Приходит Самуил. And David's own father did not believe that David was a king. И собственный отец Давида не верил в то, что Давид будет царем. Because he looked with natural eyes. Потому что он смотрел естественными глазами at the natural identity of his son. На естественную, на личность, кем являлся его сын, естественно. And he saw a shepherd. И в естественном он видел пастуха. But God saw king. Бог видел царя. So just like David's natural identity, точно так же, как естественная природа Давида, он в естественном мире был пастухом. His kingdom identity was a king. Его личность в царстве была бы царем. Jesus's natural identity was a carpenter. Естественная личность, то, кем являлся Иисус, естественно, был плотником. Он был плотником. And his kingdom identity was to be the Son of God. И в царстве, в области царства, он был Сын Божий. Paul, Павел, was a Pharisee, был фарисеем, persecuting the church, вел гонение на церковь, in his natural identity, в своей естественной личности, в том, как он являлся, and his kingdom identity, и в его личности, в царстве Божьем, was an apostle that has greatly influenced the church. Он являлся апостолом, которым очень сильно повлиял на церковь. It's the same with us. То же самое с нами. We have a natural identity. У нас с вами есть естественная личность. From our family. То, что мы приняли от своей семьи. Our background. Наше прошлое. Our culture. Наша культура. Our environment. Наше окружение. But it's not who we are. It's not who we are. Но это не то, кем мы с вами являемся. Then we have a kingdom identity. У нас также есть личность в Царстве Божьем. And then we are someone entirely different. И это что-то, что отличается полностью от того, что мы есть. Да? So when you receive the word, когда вы принимаете слово, that tells you some parts of your kingdom identity, которое раскрывает вам часть того, кем вы являетесь в Царстве Божьем, these are very important things for us to know. Это очень важные вещи, чтобы мы знали их. Okay. So in a prophetic word are different things contained. Different things. Пророческое слово содержит разные вещи. Sometimes there is a part of your kingdom identity revealed. Иногда часть вашей личности в Царстве Божьем раскрывается через пророчество. Like, например, you are a worshipper. Вы поклонник. You are a teacher.
Ви учитель, evangelist, евангеліст. You are a pastor. Ви пастор. Then there is promises. Потом существують обіцяння. Promises are things like I will heal your heart. Обіцяння — это то, что что-то, что звучит так: я исцелю твоё сердце. I will give you the finances you need. Я дам тебе деньги, в которых ты нуждаешься. I will restore your family. Я восстановлю твою семью. These are promises. Это все обіцяння. Then we have gifts. Потом у нас есть дары. Seers. Дар видеть, провидеть. Prophetic gift. Пророческий дар. Gift of faith. Дар веры. Gift of love. Дар любви. Okay. Then we have invitations. Потом у нас есть передача. Okay. For wisdom. Например, мудрость. Передача мудрости. No. Знание. Anything. So, there's different parts in a prophetic word. То есть существуют разные компоненты, разные части пророческого слова. And just like with the mountain top, that you need to dissect this word, so reverse engineer. И точно так же, вот как этим словом, которое мы говорили, если вы видите все с обзора горы, вам нужно как бы назад отработать это слово. It's also important you take your prophetic word. Это также очень важно, чтобы вы взяли свое пророческое слово. And you dissect it. И чтобы вы разделили его. Ivan and Isabel have taught us how to put it in columns. Ivan and Isabel научили нас, как разделять их на колонны. So, because kingdom identity, promises, gifts, impartations, and blessings all have a different purpose. Потому что все вот эти вот компоненты, о которых мы только что сейчас говорили, у них всех, у каждого из этих компонентов есть своя цель. Ivan and Isabel have written a book called Keys to Your Destiny. И Ivan и Isabel написали книгу, которая называется «Ключи к вашей судьбе». And how to do this exactly is described in this book as well. И как вот разбирать вот эти все слова, описано вот в их книге. But I want to know, let you know that when there is a promise. Но я хочу вам сказать, that, что когда есть обещание, давание Бога, this is your weapon against the enemy. Это является вашим орудием против врага. Say for example. Например, Richard and I have a promise. У нас с Ричардом есть обещание from God, от Бога, that we will have a brilliant marriage. Что у нас будет уникальный брак. So every time that we don't get on. Поэтому каждый раз, когда у нас что-то не идет хорошо. We have a misunderstanding or a fight. Каждый раз, когда мы ссоримся, когда мы не понимаем друг друга. And the enemy tries to lie to us. И когда враг пытается наврать нам. It's very easy. Очень легко. We just go, hey, honey. Мы так друг на друга смотрим и говорим, дорогой. We are going to have a great marriage. У нас будет замечательный брак. God said. Бог сказал. God said. Бог сказал. Okay, forget all this. Забудьте все вот это. Is that good? So, здорово. You can take the promise. То есть вы можете взять ваше обещание from God and use them as weapons and they work. И использовать это слово как оружие, и оно будет работать. That's why I like to have a list. Поэтому мне нравится список себе писать. So if I have a little problem, I get my list and I go. Если у меня есть проблема, я сразу раз свой список достаю и проверяю, где это у меня. So then blessings. Благословение. Is something you carry. Это то, что вы несете. You don't try. You don't have to try. Вам не нужно пытаться. It's just there. Они просто там уже есть. For example, например, Richard has the blessing that he carries. One of the blessings. Одно из благословений на его жизни. Is the heart of a father. Это сердце отца. So on his worst day. Поэтому в свой самый худший день. People still are blessed. Люди by the heart of the Father. Еще благословлены сердцем отца, которое в нем. Okay. When you have a blessing of peace. Если на вашей жизни присутствует благословение мира. And you're completely stressed out. И вы в полном стрессе находитесь. Everybody else feels such peace. Все остальные все равно будут переживать этот мир. When you carry the blessing of joy. Если на вас благословение радости, you can be completely depressed. Вы можете полностью быть в депрессии. And find absolutely nothing funny, and people are just laughing their heads off, and everything is good for them. Ничего в
вас не смішити, люди всі вокруг помирають від сміху і всім весело і здорово рядом з вами. So blessings are not for us. Тобто це благословення, але не для нас. А ці благословення нашої житті, вони присутствують для наших братів і сестер. Promises are for you. Обіцяння для вас. They're your weapons. Вони являються вашим орудієм. Now, gifts and invitations. Потом передача і дари. Is something we receive from heaven. Це те, що ми приймаємо з небес. They have to be activated. Это то, что нужно активизировать. Okay. Isabel prophesied over Richard. Пророчествовала над Ричардом. That he has a prophetic anointing. Что на нем есть пророческое помазание. And at that moment Richard didn't think he had any prophetic anointing. И на тот момент Ричард не думал, что в нем есть какое-либо пророческое помазание. So if you would have stayed sitting on this chair there, если бы он остался сидеть на своем стуле, and say God, и сказал бы Бог, do it, ну давай, сделай, he'd still be sitting on the chair. Он все бы еще сидел до сегодняшнего дня на этом стуле. Nothing happens. Ничего не происходит. You have to go for training. Вам нужно пойти и начать учиться. You have to go and activate it. Вам нужно начать активизировать это. You have to go and stand in front of someone and say, вам нужно найти человека, который встанет перед вами, и сказать ему, что Бог имеет для него. And God honors the small beginnings. И Бог почитает малое начало. Maybe the only thing you have is God loves you. Может быть, единственное слово, которое у вас есть, это Бог любит тебя. Well, that's really good prophetic word. No, love that God loves me. Очень замечательное пророческое слово. Я радуюсь тому, что Бог любит меня. Okay. Хорошо? So, it's important to activate. То есть это очень важно, чтобы мы активизировали это слово и сделали шаг вперед. Then it will grow. Потом это будет расти. Yes. And while it grows, we have character refinement. Мы проходим через период, когда характер наш формируется. Yes. Because we have to deal with our fears. Потому что нам приходится разбираться с нашими страхами. And the lies in our heart. И с ложью в нашем сердце. Yes. Good. So then the last one is kingdom identity. И потом последнее это личность Царствия Божьего. And it's very important. Очень важно. We know who we are. Знать, кем мы являемся. Because you know. Потому что знаете. Our identity is in Christ. Наша личность скрыта во Христе. We have His life. У нас Его жизнь. And we are God's kids. И мы являемся Божьими детьми. This is really everybody's destiny. We are. Это на самом деле судьба всех людей. Мы. Sons and daughters of God. Мы сыновья и дочери Бога. I happen to love this. Я люблю это. Because you know, people like Hercules. Люди любят Геркулес. And the Trojans and the Titans and all that. Вот это вот все. We heard of them. These legendary people, taller than everybody and very powerful. Легендарные у нас есть Геркулес, там люди Титаны, которые выше всех, больше всех. Well, these are legends. Это все легенды. People that are called semi-gods. Это все как бы легенды о людях, которые как бы полубоги считались. But really, they're legends of semi-fallen half-angels. Но на самом деле это легенды о людях, которые такие падшие ангелы, люди падшие ангелы. So those legends are based. Эти легенды основаны on you know, stories of fallen angels. На историях падших ангелов, которые скрестились с людьми. So every time we go around and we say, I wish I'd be like Hercules. Каждый раз, когда вы думаете, вот хотел бы быть я как Геркулес. No. Нет. You don't want that. Вы не хотите им быть. You are something much better. Потому что вы являетесь кем-то much more powerful, чем он. И намного сильнее, чем он. Right? Because we are the sons and daughters of God. Потому что мы являемся сыновьями и дочерьми Бога. So Hercules has nothing on us. Поэтому ничего общего у нас нет с Геркулесом. Good. So it is important that we know our kingdom identity. Поэтому очень важно, чтобы мы знали, кем мы являемся в Царстве Божьем. And you know, it takes time for us to get to know who are we, what is our identity. И на это требуется время, на то, чтобы узнать, кем мы являемся, в чем состоит наша сущность, наша личность. But our identity and our destiny is first in God.
что наша личность и наша судьба, они скрыты в Боге. And everybody's destiny is to be a son and a daughter. И судьба каждого быть или сыном, или дочерью Божьей. So, but the kingdom identity tells us our calling. И вот эта вот личность в Царстве Божьем, наша суть в Царстве Божьем, оно описывает наше призвание, говорит о нашем призвании. It tells us which kind of, which part of the family business we get to take part in. Оно нам говорит о том, в какой части семейного бизнеса нам нужно быть. So if your kingdom identity is an intercessor, если ваша личность в Царстве Божьем является ходатай, если вы ходатай, you get to hear God's heart. Вы будете слышать Божье сердце. For other people and groups and nations. По отношению к разным людям, по отношению к разным группам, к разным народам. And you get to partake in what he's doing. И вы будете принимать участие в том, что он делает через молитву. If you are a worshiper, если вы поклонник, you get to serve the bride. Вы служите невесте. By drawing the bride into worship and helping them praise the Father. Тем, что вы привлекаете невесту поклоняться ее Отцу. So the callings that we have. Поэтому призвание, которое у нас есть. There is no better or worse. Оно нету призвания лучше, призвания хуже. You know, help and administration is no worse. Потому что помощь и администратор, они не хуже всех, хотя being an apostle, чем быть апостолом. Yes. It's all of us working together in unity as one for our King. Работаем вместе в единстве на нашего Царя. We are equal. И мы все равны. Our identity and our destiny is not what we do. It's not a job. Наша личность, наше призвание не в том, что мы делаем, не в нашей работе. It's not a job in the kingdom even. It's who we are. Это не в работе для Царства Божьего, но она в том, кем мы являемся. So, you know, when I was telling you about my prophetic word about going to the kings and princes in the Middle East. Когда я вам рассказывала о своем пророческом слове, что я буду в Ближнем Востоке перед принцами и принцессами. This was a mountaintop view. Это был вид с горы. But I was over here. Но я на самом деле находилась в совершенно другом месте на тот момент. And I'm telling you the steps that I took. И я вам сейчас расскажу о шагах, которые я приняла. I ran a business. У меня бизнес есть. I had employees. У меня есть работники. I said to them, я им сказала, see this map, the map of the world. Видите вот эту вот карту, карту мира? Any phone call we get, каждый звонок, который мы примем, from any of these areas, из вот этой области, the price that I'm charging is between $3,000 to $4,000 a day if they want me to come and teach. Цена, которую я выставляю людям, это $3,000-$4,000 в день, если они хотят, чтобы я прилетела и провела там курсы, научила чему-то. And I will not go below this amount of money. И обычно я не понижаю вот эту вот сумму денег. But, но, if anybody calls from this part, если кто-нибудь мне позвонит из этой части, the answer is yes. Карты, я говорю да. Even if it's a three-legged donkey, даже если, мне придется работать с трехногим осленком, который принадлежит ребенку, and they have no money, и у них вообще нет денег, and they can't pay me, они мне не смогут заплатить, and I even have to pay for my own flight, и мне придется лететь за свой собственный счет, я туда полечу. Okay. Да? I told my employees why. И я сказала своим работникам почему. None of the people that worked for me were saved. Никто из людей, которые работал на меня, не были спасены. I said to them, you know, God said. Я им сказала, Бог сказал. I will be at the palace. Что я буду во дворце. So, поэтому we're going to take steps. Примем к этому шаги. I said to them. Я им сказала. Every time I fly to Africa. Каждый раз, когда я летаю в Африку. I want you to book my flight over Dubai. Я хочу, чтобы вы мне заказывали самолет через Дубай. It's only a little bit more expensive. It's no problem. Немножечко дороже, чем через другое место, но это не такая большая проблема. So when I traveled for business, поэтому когда у меня были бизнес-поездки, I stopped in Dubai. Я останавливалась в Дубае. I walk around the airport. Ходила по аэропорту. Okay, Jesus, here I am, where the shakes. И я говорю, так, Иисус, вот она, я, где мои шахи? Шейхи. I'm here. Я здесь. I'm waiting. Я жду.
Okay, and then I had to court the next step. In Edinburgh. Потом мне нужно было садиться на другой самолет и лететь дальше. Nobody even ever talked to me. Никто, пока я там ходила, никогда со мной даже не разговаривал. I used to go to the bookstore. Я заходила в книжный магазин. Open all these books on the sheikhs. Открывала про шейхов разные книги, смотрела. Oh, Paul, Sheikh Mohammed, да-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 да
horses. І у більшинства із них є лошаді. So, I was in Africa. One of my employees said one day. Однажды один из моих работников мне сказал. Inala. A lady called from Scotland. Женщина позвонила из Шотландии. If you can please go and teach there. Можешь ли ты туда поехать и учить? But there are only three people. Только три человека. And they can't pay more than 400. И больше 400 долларов они не могут тебе заплатить. Plus you have to pay your own fuel. Плюс нужно за поездку самой, за перелет заплатить. I want to say no. Не хотел сказать нет. But. Но. I'm thinking, why is my unsaved employee saying this to me? Я думаю, почему мой неспасенный работник мне об этом говорит? She knows my answer is no. Она знает, что я скажу нет. So I say to her. Поэтому я ей говорю. Why do you think I should go? Почему тебе кажется, что я должна туда поехать? She goes, I don't know, I just feel you should go. Она мне говорит, я не знаю, я просто чувствую, что ты туда должна поехать. Okay, say yes. Хорошо, скажи, что я согласна. I go there. Приезжаю туда. And the lady that is spectating, she's watching. И женщина, которая меня пригласила, она наблюдает. She's from England. Она из Англии. But she lives in Dubai. Но она живет в Дубае. And she loves the horse. И она любит лошадей. And she's, oh, и она на меня смотрит. One day I want you to come to Dubai and teach a course. Я хочу, чтобы ты как-нибудь к нам в Дубай приехала и целый курс провела. So I think, oh yeah, that'd be great. И я подумала, let me know when. Здорово, позвони, сразу же прилечу. I don't hear anything for a while. Я ничего от нее не слышала какое-то времени. And then I'm in Dublin. И потом Trevor Baker's church, you know, Trevor Baker. Я в церкви Тревора Бейкера. And Sean Bolt is speaking. Sean Bolt проповедует. And Sean Bolt says, и он говорит, there's somebody here that is called to the Middle East, please stand. Если есть кто-то, кто призван на Ближний Восток, встаньте. So I stand. Я встаю. Another lady also stands. Еще одна женщина встает. And then he says, и потом он говорит, God says the time is now. Бог говорит, что время you сейчас. You are going to the Middle East now. Ты сейчас поедешь на Ближний Восток. I'm thinking like now. Я подумала, сейчас, то есть сейчас, вот так вот. Or like a little bit later. Или немножечко все-таки позже. I didn't go right then. Прямо тогда не поехал, я все-таки еще осталась в церкви. But I also had a vision. Но у меня также было видение. I'm skipping this part. Я ее пропускаю. Yeah. Oh. 3 days later. Через 3 дня. I'm on a flight. Я в самолете. To Africa. Come again. Лечу опять в Африку. Over Dubai. Через Дубай. I land in Dubai. Приземляюсь в Дубае. My employee calls. Мой работник мне звонит. To say that this lady that has been watching. И говорит, что та женщина, которая за мной наблюдала, has called with an emergency. Позвонила мне срочным звонком. She has a very difficult and very aggressive horse. У нее очень сложная, очень агрессивная лошадь. Can I please, please, please go and help? Могу ли я, пожалуйста, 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 приехать и помочь ей? I said yes, absolutely. Я говорю, да, без вопросов. But it's 11 o'clock at night now. Но уже сейчас 11 вечера. My next flight goes at 6 in the morning. Следующий самолет в 6 утра. She came to get me. Она приехала за мной в аэропорт. I was at some beautiful stable somewhere. I don't know where it was. Я не знаю, где я была, отвезла, в общем, меня в конюшню куда-то, непонятно где. At 12? В 12. I talked to the horse till 5. До 5 общалась с лошадью. He decided to be no longer aggressive and to be nice. Он уже наконец-таки решил, что не будет агрессивным, будет хорошей лошадкой. Everything was good. Все хорошо закончилось. She drove me back. Отвезла она меня в аэропорт. And I flew to Africa at 6. В 6 полетела в Африку. And I forgot all about it. И забыла о ней. What I didn't know. Чего я не знала. That the horse belonged to a sheikh. Это то, что эта лошадь принадлежала шейху.
And then I got the invite to teach. І потім мене пригласили вчити. Not from the sheikh, from a big equestrian establishment. Не шейх мене пригласив, а одне учреждение мене пригласило. This horse actually belonged to them, the sheikh gave it to them. Потому что шейх отдал эту лошадь в одно учреждение, в одно заведение. And that's how I started to teach at 9. И это то, как я начала учить в 9 утра. And по ночам. И уже к обеду. I had an invitation to the stables. У меня было приглашение в конюшне. At the palace. Во дворце. So I went to the stables. Пришла в конюшню. But as I was at the stables, the sheikh came. Потому что я была в конюшне, пришла. And asked me if I want to take a tour of his gardens. И спросил меня, не хочу ли я посмотреть его сады. So I did. Я посмотрела. It's beautiful. Очень красиво, мне понравилось. Ты? See? Видите? So, you receive it. Вы принимаете слово. You believe it. Верите в него. You activate it. Активизируете его. And then you let God do the rest. И потом позволяете Богу сделать все остальное. Аллилуйя. Аллилуйя. Yes. So, I continue a little bit. Немножечко еще про. Are you tired? Вы уже устали? No. Нет. Let me check the time. Давайте посмотрим. Okay. Ну, нормально. So, as you know, this is a prophetic conference. Как вы уже знаете, это пророческая конференция. But what the prophetic doesn't do is to replace hearing God for ourselves. Но что пророчество не делает? Пророчество не отменяет то, что вы сами должны слушать Господа. Okay, you know, it was like that right from the beginning. И это было так задумано с самого начала. Adam and Eve. С самого начала было все задумано по-другому. Адам и Ева. Walked and talked with God. Они жили, они разговаривали с Богом. In the garden. В саду. Every day. Каждый день. And it doesn't say how long Adam and Eve lived before the sin fall. И мы не знаем, нигде не написано, сколько долго Адам и Ева жили перед грехопадением. Who knows? Maybe they walked and talked with God for 800 years. Кто его знает? Может, лет 800 они там гуляли до грехопадения. So, it's exactly the same for us. Это то же самое для нас. If we do not hear, если мы не слышим, our Father's voice speak to our hearts every day. Если мы не слышим, как голос нашего Отца говорит к нам в сердца каждый день, we will strive, то мы будем бороться, and perform, мы будем делать все своими силами, to try to be good enough, будем стараться быть достаточно хорошими, and to try to be loved, и будем пытаться, чтобы нас любили. Okay. So, even though it's really exciting when we get a prophetic word and we get to hear what God has for us through someone else. И несмотря на то, что мы все очень радуемся и нас это поддерживает, то, что мы слышим и принимаем Слово Божие от другого человека. God loves to have relationship with us. Господу нравится иметь отношения с нами. He loves to walk and talk with you. Ему нравится жить и говорить с вами лично. Every day, каждый all day long. День, на протяжении всего дня. You know? And every word in here, каждое слово, каждое обетование в Библии, is for us. Оно для нас. It's His word. Это Его слово. It's true. Это правда. It never goes away. Это никогда не придет. I want to tell you one example. Хочу вам рассказать один пример. How God spoke something to me that became manifest. Как Господь проговорил кое-чем мне и потом это проявилось. Most of the time I talk to my father every day. Обычно я говорю своим отцом каждый день. About my heart. О своем сердце. What hurts me? Что мне причиняет боль? What tweaks me? Что мне не нравится? When I lose my peace? Где я теряю свой мир? Where I lose my joy? Где я теряю свою радость? Conversation with him. То есть у меня с ним разговор. And then I walk with the Holy Spirit. I walk with Jesus. I
walk with the Father, I walk with angels during my day. І потім я йду з Духом Святим, я йду з Ісусом, я йду з Богом Отцом, з Його ангелами на протяжені всього дня. And I think every thought and I feel every feeling with Him. І кожна мисль, кожне моє чувство я з Ним ділюсь, я переживаю це з Ним. Like, now I'm really late, Jesus, I'm gonna miss the train. Тобто, зараз я опаздываю, Ісус зараз йде поїзд. And I forgot to bring this. Я забыла это дома. And later I need to call such and such. И через какое-то время мне нужно этому человеку позвонить. I tell him all that to him. Я все ему это рассказываю. Okay? Hallelujah. Да? Yes. So, but I want to tell you something else that's quite exciting. So in case you don't get a prophetic word, you never had a prophetic word. Хочу вам сказать следующее. Если вы вдруг не примете на этой конференции пророческое слово, или если у вас никогда никто над вами не пророчествовал, you have to remember, вам нужно помнить, that you can go directly to God and ask your Father what He has planned for you. Что вы можете напрямую обратиться к своему небесному Отцу и спросить, что Бог приготовил для нас. And He loves to tell you. И ему нравится говорить об этом. Okay. So I give you one example. Расскажу вам один пример. One day I was just waiting for Isabel. Я ждала Изабеллу. She was there. Она вот там была. And I was here. Я была здесь. It was in Switzerland. Это было в Швейцарии. And I had to speak in high German. И мне нужно было на немецком говорить. This is not my first language. Это не мой первый язык. And I don't know any of the words, like anointing. И я такие некоторые слова, там как помазание, не знала на этом. Revelation. Там откровение. You know, all these words. Все эти слова. Yeah, I didn't know them. Я их не знала. So I'm struggling. То есть я тут борюсь. And the people are helping me. Люди мне на первом ряду помогают все. But even though I'm a little bit stressed out. Но несмотря на то, что я как бы немного в стрессе. And I'm trying to hear what she's saying. Пытаюсь услышать, что она мне тут говорит. Translate. И перевести это. You know, my father just comes and speaks to me. Мой отец, значит, приходит и говорит вдруг со мной. And I'm like, я тут стою. No. Подождите. Because it's very important. Очень важно, чтобы я правильно все перевела. What she's saying. And he's not talking to me about the conference. И он говорит со мной не про конференцию вообще. He's asking me questions. Он мне вопросы задает. Oh, but first, before this began. Но перед тем, как это началось, had an impression of Jesus walking up to me. У меня было такое впечатление, что Иисус подошел ко мне. I was very tired and had a cold. Я была уставшая, у меня был грипп. And he touched me like this. Он ко мне так прикоснулся. I was instantly healed, completely healed. Полностью исцелена. So I was really, really happy. Поэтому я была очень радостной. And I'm translating for Isabel. Я перевожу для Изабет. And then God said. И потом Бог говорит. Hey. Так. Would you like to help me with something? Хочешь мне в чем-то помочь? I'm like, yes, and then German. И дальше немецкий, перевожу ее. And he's talking right here. А он здесь со мной говорит. And I'm looking here. Я смотрю на нее. And I'm translating this way. Перевожу для них. And he said, would you take horses to India, Brazil, and China to my children? Возьмешь ли ты лошадей и повезешь ли ты их в Бразилию, в Индию и в Китай? And I said, yes, I would love to. Да, это будет здорово. I was so excited. Я так обрадовалась. Because God spoke to me. То, что Бог проговорил ко мне. He spoke to me. Проговорил ко мне. And he gave me something I can go and do. И дал мне то, чем я могу заняться, что-то могу сделать. I like doing things. Мне нравится делать что-то. So. Поэтому. At this time I was not married to Richard yet. В то время я еще не была замужем за Ричарда. I was in my I will never get married phase. Я была в своей фазе никогда не выйду замуж. But I was excited about what God has asked me to do. Но я обрадовалась о том, что Господь мне сказал сделать. But Richard was my friend. Но Ричард уже был моим другом. And so I asked him. Я спросила его. And another girl. И другую девушку. If they would please come with me to Brazil as a team, part of the team. Не могли бы они поехать со мной как часть команды в Бразилию? Okay. And this was quite some time before we went. A long time. И это было как бы прошло какое-то время перед тем, как мы на самом деле отправились туда. What I didn't know, чего я не знала, God
changed my heart completely around. Это то, что Бог полностью перевернул моё сердце, изменил его полностью. Fixed up everything. Что он всё исправил. And one day told me that Richard is my husband. И он he told me that и сказал мне, что он будет мой муж. Yes, I told me this God did, right? Бог мне сказал. So, by the time we go to Brazil, то есть к тому времени, когда мы поехали в Бразилию, we already got married. Мы уже поженились. But you see, но видите ли, we already had planned when we going to Brazil. Что у нас уже на то время были планы, что мы будем делать в Бразилии. So Richard and I got married in September. Мы поженились в сентябре. And then we went on honeymoon. Потом поехали в медовый месяц. And our last part of our honeymoon. И последняя часть нашего медового месяца was Argentina. Была в Аргентине. So it was right next door to Brazil. То есть вот так вот рядом уже с Бразилией. So the day after our honeymoon. Следующий день после нашего медового месяца. We went to Brazil. Мы поехали в Бразилию. Now, Richard asked me one thing. Ричард попросил меня об одной вещи. See, I work a lot. Я очень много работаю. So I'm always doing like emails and answering messages. Я всегда или на электронную почту отвечаю, или все время сообщения кому-то на телефоне посылаю. So he said, и он мне сказал, you know, знаешь, when we go on honeymoon, would you do me a favor? Когда мы поедем в медовый месяц, можешь мне сделать одолжение? Я сказала, конечно. And he goes, и он мне сказал, would you just not work for that time? Ты можешь не работать на это время? I said, okay. Я сказала, хорошо. So, this other girl that we took with us. Это другая девушка, которая была в команде с нами. I last talked to her maybe in July. Я, значит, последний раз, когда я с ней говорила, был июль. And I said to her, meet me. Я ей сказала, встречаемся. On the 21st of November. 21 ноября. In São Paulo. В Сан-Паулу. We're going to do a horse project for God. У нас будет такой проект для Бога, служить Ему. And I didn't have any more contact with her. И все, никакого больше контакта с ней у меня не было. So, поэтому, normally, обычно, if God tells me to go to a country, если Бог мне говорит отправиться в страну, I would probably tell a few people. Я обычно нескольким людям говорю об этом. You and see if anybody knows anybody there or something. Пытаюсь выяснить, может быть, у кого-то есть какие-то связи, какие-то друзья, знакомые в этой стране. But I didn't really have time. Но у меня не было времени на этот. Because of the honeymoon. Потому что у меня был медовый месяц. I did nothing. Я ничего не делала. Zero preparation. То есть никакой подготовки к этому путешествию в Бразилию. The last day. Последний день медового месяца. I'm starting to panic. Я начинаю биться в панике. I'm thinking, я думаю, о нет. Tomorrow, завтра, I am the team leader. Я буду лидером команды. And I don't even know where we're going. И я даже не знаю, куда мы поедем. I don't know where we're going. Не знаю, куда мы едем. We have no money. Денег нет. We've never been there. Никогда там раньше не были. We don't know one other person there. Мы не знаем никого из этой страны. We don't speak Portuguese. На португальском не разговариваем. Nothing. Ничего нет. So, поэтому Richard and I are in Ushuaia. Мы с Ричардом в Ушуае. It's the most southern city. Это самый южный город в Аргентине. And we're taking a little train. Мы едем на поезде. A tourist train. Такой туристический поезд. And into our little cabin. И в нашу кабинку. Step two Brazilian people who speak English. Заходят два человека из Бразилии, которые говорят на английском. And the very moment I met them, I knew that God is in control. И как только я с ними познакомилась, я поняла, что Бог все контролирует. What is my job? Еще моя работа. Он сказал, все будет хорошо. Все будет хорошо. These people could not help us. Эти люди не могли нам помочь, но I just knew that it's that easy for God. Я знала, что для Бога легче, проще простого. He can just send us anyone, anytime. Он нам может послать кого угодно в какое угодно время. I had a second prophetic word probably a year sooner. У меня было еще одно пророческое слово до год за это. And it said to just go ahead. И это слово говорило о том, чтобы просто начать. With the projects that the Lord has asked me to do. Начать делать те проекты, которые Господь мне сказал уже начать их делать. And
All the provision will be there. І що все обезпечення для цих проектів буде. So the next day after, I mean, all the provision, maybe money. Ну там или деньги, ну что, все, что нужно, все это будет присутствовать. We arrived in Brazil. Приезжаем в Бразилию, я с Ричардом. No, no. Sorry. Нет, нет. Извините. We were in Argentina the morning after our honeymoon. Мы были еще в Аргентине, значит, на следующее утро после нашего медового месяца. And we're about to fly to Brazil. Мы уже готовы, вот готовимся уже лететь в Бразилию. I open my laptop. Открываю свой компьютер. And, you know, a lot of people write to me on Facebook. Вы знаете, очень многие люди мне пишут на Фейсбуке. But I don't normally write back, I don't have time. Обычно у меня нету времени им отвечать. And I very rarely chat, I don't have time to chat. И у меня вообще нету времени, чтобы в чатах сидеть с кем-то, в сети сразу же. And I don't know what I was doing, I'm chatting with somebody. Я не знаю, что случилось, я вдруг оказалась на чате и общаюсь. A person I haven't seen for a few years. Человек, которого я не видела несколько лет. And he was a friend of mine in England. Он был моим другом из Англии. And he's saying, where are you going? И он говорит, ну куда же ты отправляешься сейчас? I said, oh, we're going to Brazil. Я говорю, мы сейчас в Бразилию летим. He says, oh, I have a friend that you must meet. У меня есть друг, ты должна с ним познакомиться. He loves the church. Он любит церковь. He loves to serve. Он любит служить. And he's an English teacher. И он там преподает английский. So I say thank you so much, and I know. Я сказала, спасибо большое. Я знаю, что это человек, которого Бог приготовил для нас. I email him. Написала ему. And I say письмо. Hello. Я ему говорю, привет. Fabio. Fabio. You don't know us, but we're friends of David, and we will be in Brazil in 1.5 hours. Ты нас не знаешь, но мы друзья Давида, и через полтора часа мы будем в Бразилии. If you happen to be there, please come visit us at the airport. Поэтому, если у тебя вдруг есть свободное время, приедь нас встретить в аэропорту. We arrive at the airport. Приезжаем в аэропорт. No, Fabio. Fabio нет. I write a few more emails. Я еще несколько emails ему написала. No response. Никакого ответа. Katie, are you going to visit us? Девушка, которая поехала с нами. He was 23. И 23. 21 ей было. She says, она говорит, oh, where are we going? Куда мы едем? I said, I have no idea. Я говорю, без понятия. And she goes, what am I going to tell my parents? Говорит, а что я своим родителям скажу? I said, you tell them. Я говорю, ты скажи им. You are with your team leader. Что ты с лидером своей команды. And you will contact them later. И что ты им попозже позвонишь. Everything is okay. Все в порядке. So now we're going for coffee at McDonald's. Значит, мы решили пойти выпить кофе в McDonald's. And we don't know what to do. И не знаем, значит, уже теперь что делать. So I say, okay. И я говорю, так, хорошо. Father, what would you like me to do? I'm here, I'm in Brazil. Что ты хочешь, чтобы я сделал? Ну вот уже в Бразилию приехал, вот она я. I'm thinking maybe I didn't fly to the right city. You know, you never told me the city. Город пролетел. Он мне не говорил, в какой город пролететь. He just said Brazil. Он просто сказал Бразилия, все. I just picked one. Я просто выбрала город так. I just picked one city. Выбрала город случайно. Yeah. So he says to me. Он мне говорит. Go to the hotel for 3 days and pray. Pray. Go to the hotel. Иди в гостиницу и 3 дня молись. Wow. For 3 days and pray. Просто 3 дня молись. I say this to Richard and Katie. Я говорю Ричарду и Кейти. They're looking at me. Они на меня так посмотрели. И они так. Katie only recently got saved. Кейти недавно буквально спаслась. She said. You are kidding me. И она мне говорит, ты издеваешься, да? Pray for 3 days. Теперь мы будем 3 дня молиться? The maximum I can pray is 2 minutes. Максимум, на что я способна, это молитва 2 минуты. So I said, don't worry. Я говорю, не волнуйся. What it means? Что это означает? Is we going to hotel. Это то, что мы поедем в гостиницу. Just hanging out with our father. И будем просто общаться с отцом. And we are not going to look up all the orphanages in Brazil and call them. И мы не будем искать все приюты в Бразилии, каждый приют звонить. To see if they want the horse project. И,
и как бы спрашивать, хотят ли они проект такой сложить и сделать у себя. We are not going to look for all the vets and horse sanctuaries to see who wants to give us a horse. Мы не будем искать, не будем звонить в больницы ветеринарные, смотреть, кто нам лошадь хочет одолжить. Нет. We are just going to the hotel and отправимся в гостиницу и будем общаться с Богом. And what I said to Richard and Katie is. И что я сказала Ричарду и Кейси, это. Let's do this. Давайте сделаем следующее. Let's write down how we feel. Давайте запишем то, как мы себя чувствуем. Because you know when God has done something. Потому что знаете, когда Господь сделает что-то. You somehow can't really remember how terrible it was before. Вы не right? Когда Господь что-то совершает, вы почему-то очень быстро забываете, как плохо вы себя до этого чувствовали. So, I said, we write down exactly how я говорю, и теперь каждый из нас запишет в точности, как он себя сейчас чувствует. So I'm writing in my journal. Я, значит, в журнале себя пишу. Okay, God. Так, Бог. This is really hard for me. Мне тяжело. I'm the team leader. Я лидер команды. You gave me this vision. Ты мне это видение дал. But. Но. What if nothing happens? Что если ничего не произойдет? What if we are at this hotel like forever? Что если мы застрянем здесь на вечность? What if we never get to an orphanage? Что если мы не найдем никакой приют? Like what if what you know? What if I didn't pray enough? Что если я недостаточно молилась? What if I didn't hear properly? Что если я не услышала правильно? Maybe you did tell me the city, but it was different one. Может быть, ты мне не сказала про этот город, а про другой город? And then I will go, yeah, but I believe it. И потом сказал, ну, лучше верить. No, I don't. Нет, я не верю. Yes, I do. Да, я верю. No, I don't. Нет, не верю. I do. Верю? I don't. Не верю. I'm oh, this is good. My faith is lasting 2 seconds. Моя вера длится на протяжении 2 секунд. So, поэтому I focused on what he said. Я сосредоточилась на том, что он сказал. He was like, hey, honey. Он говорит, так. Would you go to Brazil? Поедешь в Бразилию? Потом он говорил. And take horses to my children. И возьми лошадей и приведи их моим детям. When I heard it, I was like, yes! И когда я услышала, я сказала, да! So now it's pretty good. I'm already in Brazil. Теперь я уже на. Все хорошо, я уже доехала до Бразилии. What is my problem? В чем моя проблема? So my faith started to increase. То есть моя вера потихоньку начала возрастать. But I came to the conclusion that it's probably my fault. Но пришла к заключению, что, наверное, все моя вина. I somehow wasn't close enough to Jesus, you know. Каким-то образом недостаточно близка была к Иисусу. Not really, really close, intimate with him. Наверное, недостаточно близка была к нему. Maybe I've been ignoring him. Может быть, немножко проигнорировала его. Get busy and do stuff. Просто там была занята другими вещами и так случилось. So, I wrote all the stuff down. Все вот это вот я записала. But my soul was wobbling. Но у меня душа так немножко тряслась. It was concerned. Она такая, беспокойство у меня такое. Have you ever had that? You know, God says something and you're знаете, у вас было когда-нибудь такое? Вот Бог что-то говорит, а душа там сама по себе там переживает что-то непонятное. Налево, вниз, вправо, yes. Вот это вот все. But inside my spirit, I was very excited. Но в духе своем я была радостна, я чувствовала I thought, it's восторг. Brilliant. Я думала, здорово жить. God actually spoke to me. Бог ко мне проговорил. I mean, it's so... I know because we have him as a father, it's normal, it's completely supernatural. Я знаю, что мы, имея его как нашего отца, для нас это нормально, но с другой стороны, это сверхъестественно слышать Бога. A God that we can't even see most of the time speaks to us. Бог, которого мы в большей части времени не видим, он говорит к нам. So we prayed for 3 days. Hallowed be his God. Общались с Богом, молились на протяжении 3 дней. And on the 4th day in the morning, 4-й день утром we get an email. Получаем письмо. Two emails. 2 письма. One from Fabian. Одно от Fabian. Actually, I think there were 3 from Fabian, one from another person. Мне кажется, 3 письма было нам от Fabian и еще одно письмо 4-го другого человека. Fabian saying. Fabian нам говорит. Are you still alive? Вы еще живы? Where are you? Где вы? I'm so sorry. Простите меня. I heard the Holy Spirit tell me to look at my emails before I went away for 3 days. Я услышал, что Дух Святой мне сказал, прочитай, открой свою почту, прочитай, и я потом уехал на 3 дня. And I didn't do it. И я не открыл ее. And I'm very worried you got killed. И теперь я уже боюсь, что может вас убили где-то там. Who are you and where are you and please call. Кто вы вообще? Где вы? Позвоните. And the second email. Второе письмо. With a
an invitation for dinner. Это было приглашение на ужин. And this invitation for dinner had its roots in Latvia. И это приглашение на ужин имело корни из Латвии. Because many years ago, очень много лет назад, I helped a man with his horses. Я помогла одному человеку с его лошадями. His name was Dmitry. Его звали Dmitry. Dmitry. And he told his friends in Sweden, друзьям в Швеции, about me helping him. О том, что я ему помогла. And they, и они, are Christians. Христиане. So they followed us on Facebook. Поэтому они нас нашли на Фейсбуке. And when they saw that I'm in Brazil, и когда они узнали, что мы были в Бразилии, they called their friends. Они позвонили своим друзьям. These are very wealthy friends. У него очень богатые друзья. And they said, и они сказали, invite them for dinner. Пригласите их на ужин. Okay, so we got a dinner invitation. Поэтому нас пригласили, у нас было приглашение на ужин. I saw it and I'm like, woohoo! Я увидела это, ну супер! God is awesome! Бог невероятный! Then we had a third one, I forgot one part. Еще у нас было, оказалось, забыл совсем, еще одно письмо было. I'm gonna cut this part short, but... Я так очень коротко вам расскажу о ней. Summer before I mentioned to a Canadian friend about the vision for Brazil. Но год до этого я одному своему другу из Канады сказала, что у меня было вот это вот видение про то, что взять лошадей и привезти в Бразилию. And her mother's cousin, his mother's cousin. И ее двоюродная сестра ее матери has found an orphanage in Brazil. Нашла один приют в Бразилии. And when she told, она основала этот приют в Бразилии. And then she told me. И когда она мне сказала, I thought, oh, maybe it's there. Я подумала, может быть, это приют, куда нам нужно. That's where God wants the horse project. Может быть, это то, куда нам нужно идти, слушать меня. So I asked her to contact the people at the orphanage. И я попросила, чтобы она позвонила этим людям, которые приедут. And at first it sounded like, no, it's not good to go there. И сначала все так звучало, что нет, туда не надо нам ехать туда. They're tired. Они устали. Overworked. У них слишком много было работы, переработали. Don't go there. Don't disturb them. Лучше туда не ехать, лучше их вообще не беспокоить. And when I heard that, когда я это услышала, my soul was discouraged. У меня моя душа расстроилась. But my spirit was very excited. Но мой дух радовался. I thought, that is the place. Я подумала, вот это и есть это место. That's funny. And I contacted. Я, значит, interpreted a few times. Я с их переводчиком несколько раз сконтактировалась. And every time we were discouraged from going. И каждый раз они нас отговаривают, не едьте к нам, не приходите. Even discouraged from going to Brazil. Они нас даже нам говорили, вообще даже в Бразилию не едьте. So I wrote to her. Я ей написала. Flights are booked. We're going. Я сказала, что уже билеты куплены, мы летим. But not to the disorderly, just to Brazil. Я не как бы разговор был не о том, что мы к ним прилетаем, а что мы вообще просто в Бразилию прилетаем. I didn't have the address or the phone number of this place. Не было ни адреса, ни телефонного номера этого приюта. Because we were not invited to visit. Потому что нас никто туда не пригласил. When I received Fabio's email and the dinner invitation. Когда я получила письмо от Фабио и приглашение на ужин. We also received another email. Мы еще одно письмо электронное приняли. With a map and the address of the orphanage. С картой и с адресом того приюта. So we asked Fabio to call the pastor. И поэтому мы попросили, чтобы Фабио позвонил пастору. And ask if we can visit the orphanage. И спросил, можем ли мы приехать в этот приют. Just to go and bless them and help them. Просто приехать, благословить их, просто им помочь. Fabio called. Fabio позвонил. They said yes, of course you can come. Они сказали, да, конечно, приезжайте. So we arranged to go there for 5 days. Мы организовали все так, что мы туда поехали на 5 дней. So we already knew that we're going there. То есть мы уже на тот момент знали, что мы туда отправляемся. That night we went for dinner. В тот вечер, когда мы пошли на ужин. It was very cool. Было здорово, круто. We were greeted
By black gates, cast iron gates. Мы так, значит, подъезжаем к таким огромным железным воротам. With men in black suits. Мужчины все в черном стоят. Little earphones, you know, у них в ушах какие-то наушники, там они друг с другом переговариваются. And they checked us. Они нас проверили. Then we got through one set of gates and they checked us again. Проехали через одни ворота, они нас опять еще раз проверили. And again. И еще раз. And then we were in. В конце концов, пустили нас. And we had dinner with this lovely couple. И у нас был ужин с этой замечательной парой. And they don't know the Lord. Они не знают Господа. So we just had it and had fun. Мы просто поужинали, просто нам было хорошо, провели хорошо время. And we mentioned that tomorrow we're going to Northfield. И мы им сказали, просто упомянули то, что завтра мы едем в приют. To see if this is the place that God has for us to start the horse project. И мы посмотрим, может быть, это и есть это место, в котором мы начнем этот проект с лошадьми, работу с лошадьми в этом приюте. So the man turns to me. Этот мужчина поворачивается, смотрит на меня. Oh-ho, I need to say that. Так, еще одну деталь нужно сказать. When we were at the hotel, когда мы были в гостинице, Katie asked me, Кейти меня спросила, how much money do we have in horses for orphans? Сколько у нас есть денег для этого проекта, для сирот? About $500. Я говорю, ну где-то долларов 500. She goes, so. Она говорит, так, хорошо. I thought you had this prophetic word. Я думала, у тебя слово пророческое было. Которое сказало, что все обеспечение, все то, что, в чем ты нуждаешься, будет тебе предоставлено. Where is the provision? И где оно сейчас? Did God lie? Что Бог наврал? Or did this person couldn't prophesy? Или, может быть, этот человек не мог пророчествовать правильно? I said, no, God didn't lie. Я сказала, нет, Бог не набрал. And yes, the person could prophesy. И этот человек на самом деле хорошо пророчествует. So she said, yeah, but look, она говорит, ну посмотри, денег-то вообще нет. I said, yes, but God can give it to us anytime. Я говорю, да, денег нет, но Бог нам может эти деньги в любой момент. I said, we don't not just have any money. Я говорю, у нас не только денег нет. We have no orphanage. У нас даже приюта нет, куда ехать. У нас переводчика нет. No language skills. Мы язык-то не знаем. Nothing. У нас вообще ничего нет. But then we got it, right? So we got the orphanage, not one orphanage. Но потом вот мы приехали, у нас был адрес, мы приехали в этот приют. And then at dinner this man says to me. И за ужином этот мужчина говорит мне. I have a farm. У меня есть ферма. And there's a Christian orphanage just down the road, 2 miles. И через 1 километр от этой фермы христианский приют. And my yard manager, the one that looks after the horses. И мой, значит, человек, который на меня работает, который ухаживает за лошадьми. He's a Christian and visits this orphanage a lot. Он является христианином, и он постоянно помогает этому приюту христианскому. So if you would like. Поэтому, если бы вы хотели. To run this horse project on my land. Если вы хотите, можете использовать мою землю для того, чтобы использовать. I will give you 30 acres of my land. Дам вам 30 гектаров земли. So I look at Katie and I go, я посмотрела на Кейти и говорю, ну что? There's the вот оно обеспечение. Okay. But then I felt this was not the place. Но потом я почувствовала, что это было не этим местом. We were meant to go to this place where they might not want us. То есть мы могли приехать в то место, где они нас не хотели. So when I hugged the man goodbye. Когда я обняла этого мужчину, поблагодарила его за ужин. He says to me. Он мне говорит. I know you don't have a translator yet. Я знаю, что у вас еще переводчиков нет. Send me your flight number. Пошлите мне номер вашего полета. And a translator will be waiting for you. И переводчик вас будет ждать там. Wow. He paid to fly somebody in. Он заплатил за одного человека за переводчика, чтобы. And this girl, she was also not saved. Эта девушка, она также не была спасенной переводчицей. She came to translate for us for 5 days. Она приехала специально для того, чтобы переводить нам на протяжении 5 дней. I love this, you know. This is the prophetic word coming true right before my eyes. Знаете, это вот пророческое слово, оно исполняется перед вашими глазами. Два пророческих слова. Got the provision money starting to happen, and we are in Brazil. Обеспечение начинает проявляться, мы уже в Бразилии. We get picked up by the orphanage. Значит, нас выбирает этот, за нами приезжают люди с приюта. Drive onto the countryside. Мы едем в этот приют. Yes. And
This orphanage has been given 2,500 acres of land. І у цього приюту є 2,500 acres of land. 2,500 гектарів землі. And I knew і я знала, що це забезпечення від Бога. We go there. Приїжджаємо туди. And the pastor. І пастор. We greet him. Ми його привітаємо. This Archer's lady says that God gave us a vision. Наш переводчик говорит ему, что Бог дал нам видение. To do a horse project in Brazil. Сделать вот такой проект, который связан с лошадьми в Бразилии. And he doesn't say anything. Он he даже не говорит. Он даже нам здрасте не сказал. And we like to... Мы так стоим. Because we're thinking, okay, we already knew they didn't want us, and now we really know they don't want us. Мы как бы стоим и думаем, так, ну до того, как мы приехали, мы уже чувствовали, что они нас здесь не хотят, еще перед тем, как мы сюда приехали. Later on that day we had a staff meeting. Немножко попозже, в тот же день, у нас было собрание штаба всего. And the pastor came. Пастор пришел. And he said, I'm sorry I didn't greet you. Извините меня, что я с вами не поздоровался. But I had a big shock. Ну, я был в шоке. Because I was just in the field. Потому что я был в поле. On my knees before my father. На коленях перед моим отцом. And I've said to him. И я сказал ему. Father. Отец. You have given us 13 horses. Ты дал нам 30 лошадей. Horses that are wild. Диких лошадей. Aggressive. Агрессивных лошадей. They have hurt the children. Они уже причинили вред, боль детям. They've hurt the staff. Они причинили боль всему штату, который на нас работает. And the children have hurt the horses. И потом дети начали причинять вред лошадям. And we are a non-profit organization. И мы бесприбыльная организация. And we can't give these horses away, we must keep them. Мы не можем просто так отдать этих лошадей, мы должны их оставить себе. What do you want me to do with these horses? Ты хочешь, чтобы я сделал с этими лошадьми? He said, please, please, daddy, send me somebody who knows what to do with these horses. Я ему сказал, пожалуйста, пожалуйста, папа, пошли кого-нибудь, кто знает, как обращаться с лошадьми. He gets on his motorbike and he drives up. Значит, он поднимается с колени, садится на свой мопед, едет на нем. We are standing there. И мы там его ждем. И говорим, Бог нам сказал, мы должны делать проект с лошадьми. And he said he was speechless, he couldn't even say no. Он говорит, я дар речи потерял, я вот примерно не мог сказать. You know, when I tell this story to people that don't know the Lord yet. Вы знаете, когда я рассказываю эту историю людям, которые еще Господа не знают, they say, они говорят, о, did he go right back and ask for something else? Он сразу же вернулся, еще что-то попросил. Yeah. So this is how. Ну вот как. This is how. Вот это вот как. The prophetic word. Пророческое слово. Became manifest on the provision. Оно проявилось через это обеспечение. We got the horses. У нас были уже лошади. We got the land. У нас была эта земля. We got the orphanage. У нас был этот приют. We got the translator. У нас был переводчик. We got everything. У нас все было. And it's also how the work of God is spoken to me directly. И это тоже так же, как Господь лично ко мне проговорил вот это вот слово. Has become manifest because now we have a project in Brazil. Оно проявилось в том, что у нас сейчас идет вот этот проект в Бразилии. Where the orphans get to know Jesus. Когда и это место, где сироты, они узнают Иисуса, и они учатся, как обращаться с лошадьми. So I want to encourage you, поэтому, if you've never had a prophetic word, вас поддержать, если вы никогда не слышали пророческое слово, не принимали в жизни. God can and wants to speak to your heart directly. Бог может и Бог хочет говорить к вам напрямую. He has a plan for each one of us. У него есть план для каждого из нас. And it is so good that it will blow your brain. И он настолько велик, что вас разнесет по комнате, когда вы узнаете о нем. I just want to add one thing. Хочу добавить одну последнюю вещь. A little tip. Такой помощь. On hearing God speak. Как услышать, чтобы Бог, как Бог говорит к вам? You know, I noticed something I sometimes do. Я заметил, что я иногда делаю. I say to God. Я говорю Богу.
I need to go over there. Мне нужно пойти туда. I need to do this. Нужно сделать это. Can you help me? Помоги, пожалуйста. And then I really need this. И потом мне нужно это. And what shall I do about that? А что мне с этим сделать? And you know, please heal such and such. Пожалуйста, исцели вот этого. And please this and that. И, пожалуйста, то еще не забудь. And then, и потом, I just get my laptop and start to work. Я открываю свой компьютер и начинаю работать. Because I pray. Потому что я уже помолилась. But I never listen to what he said. Но я не слушаю, что он мне говорит. And I know it makes him sad. И я знаю, что это его печалит. When I just talk at him. Когда я просто на него говорю. And I tell him everything. Я ему все рассказываю. And when I finish, и потом, когда я заканчиваю, I just walk out the door. Я разворачиваюсь и выхожу за дверь. If I would do this to Richard, если бы я вот так вот с Ричардом поступила, if I would say, Richard, can you please change the light bulb? Ричард, пожалуйста, лампочку поменяй. And get a bottle of oil from the cellar. И потом взять просто масло для салата. And look, my puzzle is broken. И сказать, что вот у меня вот здесь вот еще пазл сломался. Can you help me? Пожалуйста, помоги мне, пожалуйста. And then I just walk away. А потом развернуться и уйти просто от него. He would think, well, он бы подумал так, подожди. Of course I would help you. Конечно, я тебе помогу. You know, and it's so often I catch myself that I just talk to God. То есть я так часто... I talk to him all the time. Я так часто ловлю себя на том, что я говорю с Богом, и я с ним постоянно говорю, и это здорово. But he really wants to speak to us. Но он очень, на самом деле хочет говорить нам. He really does. На самом деле хочет говорить к нам. And if we just stop, если мы только с вами сможем остановиться for a few minutes, на несколько минут, and say, Father, what would you like to say to me today? И скажем, Отец, что ты хочешь сказать мне сегодня? We will hear his voice to our heart. Мы услышим его голос в нашем сердце. He will speak to our heart. Он проговорит к нашему сердцу. He's waiting for that. Потому что он ждет этого момента. Он ждет этого момента. And in that, we're going to not only learn about our identity and our destiny. И в этом мы не только узнаем, кем мы являемся и что Он для нас приготовил в нашу судьбу. And our calling. Это призвание. We have in the Holy Spirit a very present help in time of need. В Духе Святом у нас есть та помощь, в которой мы нуждаемся на конкретный момент. He is our comforter. He is Он наш утешитель. Он всегда с нами. And he loves to spend the day with us. И ему нравится проводить. You know, he does spend the day with us. Знаете, он на самом деле этот день проводит с нами. It's more a question if we acknowledge that. Но вопрос состоит в том, признаем ли мы, видим ли мы его в своем дне. So I purpose in my heart. Поэтому у меня есть цель в моем сердце. That no matter how busy I am. Несмотря на то, насколько бы я занята ни была. Like today. Как сегодня, например. I came late to the conference. Пришла поздно на конференцию. It's not because I'm impolite. I'm from Switzerland. Не потому, что я невежливая. Извините, я из Швейцарии. Swiss people are on time. В этой стране все вовремя приходят. It's not that I don't like worship. It's my favorite thing. И это не потому, я пришла позже не потому, что я не люблю поклонение. Поклонение — это моя самая любимая вещь. But see, our day looked like this: that we were late for our first meeting this morning. Но наш день выглядел так: мы опоздали на первое собрание сегодня с утра. Because of this, we were late with the pastor. Из-за этого мы опоздали на собрание. Because of that, we were late with the next group. Из-за этого мы опоздали на собрание. Еще с одной группой. So rather than being back at three, и вместо того, чтобы вернуться к трем, so I can hear my father speak of what he would like to say to you today. Чтобы услышать, что мой отец хочет проговорить к вам сегодня. We're back at four. Мы вернулись в четыре. Now I have a choice. У меня был выбор. I have to shower and iron my shirt. Мне нужно принять душ и погладить рубашку, как каждому из нас. Я как бы не отличаюсь от вас полностью. I also have to eat and pack my Bible and everything that you do. Мне нужно также поесть, запаковать свою, взять Библию, найти все, что вы делаете. And it's good to prepare a little bit. Здорово было бы немножко еще и подготовиться. When you're going to speak, it's good. Когда ты будешь проповедовать, yeah. Это не помешает. But I wanted there to be time for him and I. Но я хотела, чтобы у меня было вот это время для меня и для него. And I know. И я знаю. If I shower first. Если я сначала приму душ. And then it's late. Потом уже будет поздно. I'm gonna get stressed. Я буду в стрессе. Then I can't hear him. Я тогда точно его не услышу. So I didn't do it. Поэтому я решила так не поступать. I first spent time with him. Я сначала провела с ним время. And then, well, I'm late. But I have to shower. I can't go like I am.
Но все равно в душ-то надо, так-то я не могу прийти. But that doesn't stress me. Но это меня не вгоняет в стресс. Because I already was with him. Потому что я уже провела время с ним. I already heard him going to say to him. Я уже услышала, что он хочет сказать сегодня вечером. See? So I chose to take time with him. Я выбрала провести время с ним. And sometimes you disappoint people. И иногда вы, может быть, будете разочаровывать людей. And sometimes it looks like not very polite. Иногда, может быть, со стороны вы не будете выглядеть вежливо. But Jesus has to be first. Но Иисус должен быть первым. He has to be first. Он должен быть первым. And our relationship with him has to be first. И наши отношения с ним должны стоять на первом месте. There has to be time for him. Мы должны найти время для них. Because you know, every single one of us, we shower, we wash our hair, we eat. Потому что каждый из нас принимает душ, моет волосы, мы все едим. We work, we do emails, we shop. Мы работаем, пишем письма на имейлах, и мы все ходим в магазин. We wash clothes and we chat with our friends. Мы стираем одежду и болтаем с нашими друзьями. And if I have time for that, если у меня для всего этого есть время, тогда у меня для Бога есть. And I'm gonna take it first. И я поставлю его на первое место. Now you see, maybe you're not a morning person. I'm not saying you need to get up at 6 and pray. Может быть, вы такой, может быть, вы не жаворонок, и вы не встаете в 6 утра и не молитесь. But я не говорю, что вы должны быть им. Give him your best. Но отдайте ему самое лучшее ваше время. Why? Because he deserves it. Почему? Потому что он заслуживает. And it's one of the ways we honor him. Это один из способов, как мы его почитаем. It's the most valuable thing a human being has. Это самое ценное, что у нас, как у людей, есть это время. It's never wasted on Jesus. И его никогда мы можем, мы никогда его не тратим напрасно с Иисусом. Because if we do and strive and perform. Если мы делаем, мы все время из себя что-то. Все равно так стремимся. И там мы пытаемся успеть, и туда успеть. He still comes. Он все равно еще приходит. Because he loves us. Потому что он любит нас. Hallelujah. But how would it be? Но как бы все выглядело, if we give him time first? Если бы мы ему сначала, прежде всего, время уделяли. You know that thing? Знаете? Change a nation in a day. Знаете, говорят, измени народ за один день. It's not possible with hard work. Это невозможно с усердным трудом. He loved to do it. Ему нужно это сделать. So please stand. Поэтому встаньте. Yes, Father, we love you. Отец, мы любим тебя. And we just say today that we want to honor you with our time. Говорим тебе сегодня, что мы хотим воздать тебе честь нашим временем. Because you are worthy. Потому что ты достоин. You're worthy of our time. Ты достоин нашего времени. You're worthy of everything in our possession. Ты достоин всего того, чем мы владеем. And we say tonight that we want to give you. И мы говорим сегодня, что мы хотим отдать тебе. Our most valuable thing, our time. Самое ценное, что у нас есть, это время. Mm-hmm. And Father, we thank you that you love to speak to our hearts. И Господь, мы благодарим тебя за то, что ты любишь говорить к нашим сердцам. And we say to you tonight that we love to hear your voice, God. И мы говорим тебе, что мы любим слушать твой голос, Бог. It's the best thing. Это самое лучшее. And Father, we ask. И Отец, мы просим. That no matter which speaker we listen to. Что несмотря на какого бы проповедника мы не слушали. No matter what we do during the day. Что бы мы ни делали днем. That we will hear your voice. Чтобы мы слышали твой голос. In everything and through everything. Во всем и через все. Mm-hmm. Jesus teach us how to connect to you. Иисус учит нас, как соединяться с тобой. We ask that you will make us more hungry for your presence. Сделай нас более голодными по твоему присутствию. More hungry for your word. Более голодными по твоему слову. That we learn to spend the day with you. Чтобы мы проводили свои дни с тобой. And celebrate your goodness. Чтобы мы праздновали твою благость. So right now in the name of Jesus. И сейчас во имя Иисуса. I command every ear to be open. Я провозглашаю, чтобы всякое ухо было открыто. And every eye to be open. Каждый глаз был открыт. And every heart to be open. Каждое сердце было открыто. For the word of God. К слову Божьему. For our Father's voice. Голос нашего Отца. For the plans the Father has. К планам, которые приготовил для нас Отец. And I see right now that God is releasing vision. Я вижу, как Господь сейчас освобождает свежее видение.
And I see him release dreams. Я вижу, как он высвобождает мечты. New dreams. Новые мечты. And I see him release blueprints for your life, for what he has designed in heaven. Он высвобождает планы, которые он предназначен для вас на небесах. Just receive it. Просто принимайте. It is the Father's pleasure to give you the kingdom. Потому что это удовольствие Отца дать вам царство. And his sheep can hear his voice, that's us. И его овцы слышат его голос. Это мы с вами его овцы. Every one of us can hear his voice. Каждый из нас может слышать его голос. That's what he says. Это то, что он говорит. That is the truth. Это истина, это его правда. And I also see that the Lord is resurrecting dreams. Я также вижу, что Господь воскрешает мечты. Dreams that have been buried. Мечты, которые были похоронены. And I also see him reminding you of prophetic words that have long been forgotten. Он напоминает вам о пророческих словах, которые были уже давным-давно забыты. Things that he has spoken over your lives and over your country. То, что он говорил для вашей жизни, над вашей страной. But that have fallen to the ground. Это то, что упало на землю. Because nobody ran with them, nobody picked them up. И никто не подобрал это видение, никто не жил вместе с ним. But I see that the Lord is picking those words up and he's handing them back to you. Я вижу, как Господь поднимает эти слова и отдает обратно эти слова вам. So Father, we thank you for that. Отец, мы благодарим тебя за это. Give them eyes to see, Lord. Дай им глаза видеть, Господь. That they will see and hear and feel exactly what's in your heart. Чтобы они видели, слышали, чувствовали точности, что у тебя на сердце. That every person they look at, they see what you see. Чтобы каждый человек, с которым они встретятся, они видели то, что ты видишь. That every situation they're in, they look at what you said. В каждой ситуации, в которой они находятся, они видели то, что ты говоришь. And Father, we just thank you for today. Отец, мы благодарим тебя за сегодня. We thank you that we are yours. Мы благодарим тебя за то, что мы твои. And we just come to you and say. Мы приходим к тебе и говорим. All of us belongs to you. Мы все принадлежим тебе. Our heart, наше сердце, our spirit, наш дух, our soul, наша душа, our body, наше тело. Everything belongs to you, God. Все принадлежит тебе, Бог. We say we dedicate your life to you. Мы говорим, что мы посвящаем свою жизнь тебе. And we just place it into your hands, God. И мы кладем свою жизнь на твою руку и говорим. Have your way. Имей свои пути. Do whatever you like. Делай все, что ты хочешь. Whatever you like in our lives. Делай все, что ты хочешь в наших жизнях. Purpose our hearts to make you famous, Father. Господь, это наша цель, наше сердце сделать тебя знаменитым. And we say tonight that whatever the enemy throws at us, мы говорим, что все то, что враг бросает на нас, we will use it to make the Father in heaven famous. Будем использовать это для того, чтобы сделать нашего небесного Отца знаменитым. We will turn it around and use it to make our Father famous. И будем использовать это для того, чтобы сделать нашего Отца знаменитым. So we bless you tonight, Lord. Мы благословляем тебя сегодня, we love you. Мы любим тебя so much. Так сильно. And God, I just ask that you will stir such a hunger in us. И Господь, я молю, чтобы ты возгревал эту жажду. And that you place your fire inside of us. Чтобы ты послал свой огонь внутри нас. That we will burn. Чтобы мы горели. And we burn for you. Горели для тебя. And we'll shine for you. И светились для тебя. Wherever we go. Куда бы мы ни пошли. We thank you that you are with us always. Мы благодарим тебя за то, что ты с нами всегда. Always. Всегда. You never leave. Ты никогда не уходишь. There's nothing we can do that causes you to leave us. Нет ничего, чего бы мы могли сделать, чтобы заставить тебя уйти. Нет ничего ни на небесах, ни на земле, separate us from you, что может нас когда-либо отделить от тебя, Бог. We thank you that we are precious to you. Мы благодарим тебя за то, что мы драгоценны для тебя. That we are loved by you. За то, что ты любишь нас. That you have great plans for us. За что у тебя замечательные планы. Say yes to your plans. Мы говорим да твоим планам. Amen. Аминь.